Такой вот у меня творческий беспорядок тут. Вот елочку, которую я сделала. Она из проволоки. Проволоку взяла от старого календаря за 2018 год, который, вот знаете, проволока, пружинка. Вот эту пружинку я достала, ее выпрямила всю и сделала из нее такую палку на таких вот ножках. Вот. И потом уже начала обматывать эту палку мишурой. Вот такая вот мишура из Фикс Прайса. Такие палочки, которые я согнула, придала форму веточек и обмотала всю вот эту вот, весь каркас из проволоки. Наверху у меня горит звездочка. Вот видите, горит. Вот эту лампочку я достала из старой Алисиной зубной щетки. Она горит 3 минуты или 2 минуты, не помню. В общем, пока она горит, ребенок должен был почистить зубки. Но щетка испортилась, а сам механизм остался. Я его достала и прицепила сюда. Работает он от 2 батареек. Вот там идут батареечки, которые я замаскировала. Вот они, 2 батареечки. И такой вот механизм. Какое-то время он горит, вот так моргает, а потом он тухнет. И нужно снова замкнуть тут контакт. То есть вот так вот нажать. Замыкаются вот эти 2 пластинки и начинается гореть. Такой механизм. В общем, такая вот елочка. Бусинками обшила. Такие вот бусинки на обычных детских резиночках. Резиночки, которые для, как сказать, для плетения браслетиков. Вот такие вот резиночки. В общем, такая елочка. Я очень довольна этой елочкой. Очень она мне нравится. И к этой елочке мы делаем камин. Вот такой вот камин из фанерки. Я его уже покрасила. Муж мне немножко помог, вот выпилил по моим размерам. Заднюю стеночку из обычных палочек. Когда лежали в больнице, накопили таких вот палочек, которым детям горло смотрят. Сам каркас камина сделан из детских кубиков. Вот они, кубики. 6 кубиков. Дети ими уже практически не играют, поэтому я решила их взять. И вот так вот сделала из них каркас. Покрасила белой краской, акриловой. Точнее, не акриловой, а сейчас скажу какая. Вот такая вот краска. Мы покупали ее в Кастораме вроде бы. Этой краской мы красили домик детский на улице. Краска осталась, вот приспособила для камина. Это все фанера, это фанера. Дно тоже из этих палочек для... Как они правильно это называются, даже не знаю. Медицинские палочки. Вот, теперь буду делать кирпичи. Вот такие кирпичики у меня будут. Это обои. То есть вот, видите, обои обычные остатки. Я разлиновала и нарезала таких вот кирпичиков. Вот они. Сначала прямоугольники, потом закруглила края. Получились такие вот кирпичики.
И хочу ими обклеить камин. На обычный такой вот клей. Я его покупала в Галамарте. Надеюсь, будет нормальный клей. Вот тоже из обоев сделала такую вот штуку. Сначала приклею сюда, так, мне кажется, будет удобнее. А потом уже на горячий клей или на обычный клей приклею на сам камин. И получится вот так. Я думаю, что будет прикольно. Будет интересно. И все это будет стоять в кукольном детском домике. Камин и елочка. Вот такой, получается, будет тандем. И вот эти вот две веточки будут украшать камин. Будем творить дальше. Вот такая красота у меня получилась. В камине горит светодиодная свечка. Покажу ее поближе. Оформила также вот такой веточкой. Здесь обычные бусинки, которые у меня остались от еще, наверное, школьных лет. Вот такие вот милые игрушки. Это игрушки, которые оторвались от резинок для волос, которые детям покупали. Тут тоже бусинки такие. Ну, не бусинки, стразинки, как не знаю правильно назвать их. Это вообще идет корона, которую я покупала Алисе на 3 годика. То есть это получается вот так, если смотреть. То есть вот это была корона, а вот это был гребень этой короны, который я вот сюда приспособила. Те блестки, это, по-моему, блестки, которые для дизайна ногтей. Или не знаю, откуда они у меня взялись. В общем, я их нашла в коробке со всякими там канцелярскими канцтоварей. И прилепила сюда, потому что все равно валяются без дела. Свечка, она достается. Вот такие там получаются. Маленькие различные штучки приклеены. Я просто налила туда горячий клей, сверху насыпала вот этих блесток, и они приклеились. Свечка из Fix Price, обычная светодиодная свечка. Вот такой камин. Очень я довольна, очень мне нравится. Здесь я закрасила его черной краской. Это обычные обои, это тоже обои, покрашенные в такой кирпичный цвет. Сюда можно что-то ставить, это фанера. Вот такой камин. С такой вот свечкой. Мне очень нравится. Еще хочу показать вот такую вот елочку, которую я сделала из, можно сказать, мусора. Остаток фанеры. А это журнал. Обычный журнал, который я согнула и придала вот такую форму листочкам всем. Они все согнуты. Вообще, по идее, да, ее нужно закрашивать спреем, то есть краска-спрей, чтобы внутрь всех этих листочков залезла краска. Эта звездочка из клеевого пистолета сделана не мной. Сразу говорю, она магазинская. Она вообще была на палочке с кнопочкой, то есть там она тоже горела. Но механизм сломался, там контакты отошли, палочку выбросили. Сама елочка осталась, я ее приклеила сюда на горячий клей. И дополнила все это вот такими вот снежинками красивыми. И получилась такая вот елочка. Покрасила я ее обычной гуашью зеленой.
Конечно же, в некоторых местах бумага сильно намокла и немножко, вот видите, порвалась. Но думаю, ничего страшного. Все равно смотрится красиво. Вот такая вот композиция. Здесь тоже на это место налеплю каких-нибудь, может быть, Деда Мороза с снеговиком или еще как-то. И будет закрыта эта часть фанеры. Вообще фанерка здесь не очень нужна, она просто стоит для прочности, для упругости. Она без фанерки, сама эта елка из газеты, из журнала точнее, отлично стоит и нисколечко не падает, ничто ее не перевешивает. Но на эту картонку, точнее фанерку, я ее делала, чтобы просто дополнить эту елку какой-нибудь композицией. То есть я здесь вырежу, может быть, из картона на картинку и сюда ее приклею. Я еще не решила, как это будет, но это точно будет закрыто. То есть фанерки не будет видно. Вот такая вот у меня творческая поделка. Кстати, можно вот так камин поставить. Но все равно камин, конечно же, пойдет не сюда, а в домик для куколок. Вот такая красота. И всех с наступающим Новым годом. До Нового года осталось грубо месяц. Уже конец ноября. То есть через месяц будет Новый год. Всех с наступающим. Всем праздника. Исполнения самых заветных желаний. И всем пока-пока.